И в рок не Телевидение мо ⁇ Ради овещаний и Тут зачет и тут респект <рекл> <рекл> Сплошное те признание и вы думаете по-русски или по-английски сейчас больше? Да, уже сейчас не разберешь. Ну, то есть, как когда, в зависимости от среды, Я картинками думаю. Потом mm -hmm. как Визуализейшн. Чувствуете себя хорошо. Да? Я себя отлично чувствую вообще. После вчерашнего вечера. А что было вчера вечером? Ну, торжественная встреча. <связь> <связь> Небольшой увеселительный концертик. Началось mm -hmm. на концерте Перколада. Ага. Это Ивано-Франковская группа, да, с которой вы играете? очень классная группа. Вы их первый раз встретили сейчас? Нет, мы уже песню даже вместе сделали. А mm -hmm. я слышал, что вы песню записали как-то таком... По интернету. Mm -hmm. Но мы встречались до этого на концертах. Mm -hmm. Где-то раз в Киеве с ним встречался и... Mm -hmm. uh, ну, Алика их как бы продюсера. Я давно знаю. В, мы записывали 25-летний концерт скрипки. Мы ага. были практически продюсерами шоу. Ага. Ну, вот. Вы же с ним тоже знакомы вроде. Ну да, конечно. Ну я считаю для себя, это была моя школа. Вот. Именно... ВВ? Да. Браты Гадюкины. ВВ. Конечно же. Потом у меня еще были несколько других школ. И... И до этого были разные. Я знаю, что те магнитные ленты с первыми, с первыми концертами в ВВ, они и коллежского Сессора, и брата, брата в они запечатлевают себе именно ту ценную энергию. Вы коллежского сесора помните? Помните? Почему помните? Больше, чем помните. Эта группа... Я, как молодой в то время Музыкант находился практически под опекой коллежского СССР. Да вы что. Шура Киевцев и Леша Ранденко играли в моей группе. Угу. В первой киевской группе «Уксусник». Вот. и Мы репетировали у них в какой-то институт возле Большевика. КПИ? КПИ, ну да. ближе туда, да. Мы у них репетировали много на точке и записывали альбомы у них там. А где вы в Киеве жили вообще? Я в Соболоне. Я с самого последнего дома на Абулоне. После него там только луга и поля. Да. Там это уже, я думаю, центр Абулоне теперь. Ну. Нет? Это продолжает оставаться Бронксом. Да, вы, а вы там были недавно? Ну, я периодически заезжаю. Серьезно? Ну да. Но я же должен показать своим друзьям по бенду, Откуда, откуда я вообще я родом? Откуда оно все началось? Ну, люди интересуются. Всем всегда кажется, что, э, ну, фанам нашим на Западе, что я родился на какой-то цветущей горе, на которой происходил постоянный партии. и когда я им показываю какие-то фотографии, просто бетонного. Бетонных коробок. Да. Э, там и деревьев не было еще на Балоне mm -hmm. в то время. Акий вообще поменялся сильно, вот когда вы уехали, в каком году? В 1989. Ну и да, и нет. Mm -hmm. а, меняется не только город и время. Меняется твое собственное ощущение. Mm -hmm. Поэтому, когда ты приезжаешь на... Какие-то старые места. Если ты уже сам прошел какой-то путь, ты у тебя ты просто смотришь на это абсолютно другими глазами. И mm -hmm. это воспринимается за счет тебя уже совершенно по-другому. Здесь, в Киеве, вот тут рядышком с этим зданием было такое кафешка, если вы знаете стекляшка. Колешка. Стекляшка, да. Класс. Сколько стоил кофе, помните? Mm, не помню. 12 копеек. 12-14 ну, вот. Да. Руки помнят. Но вы же там бывали вместе? Ну мы там жили. жили да. И туда приезжали люди даже из, из Питера, из, из Москвы привозили ну, тусовщики, При, привозили записи, мы обменивались там. Было э, несколько таких тусовок. Ну основная, конечно, была рок-клуб. Ну тогда на Большевике. Да. По сути, да. на Большевике. И «Стекляшка», ну и концертные еще тусовки были. И у нас еще была своя тусовка на Абалоне, э, в депо э, угу. метро, метрополитена. Вот. Гитарист нашей группы тогда, он работал там. И, ну, как в традициях поколения дворника и сторожей угу. – дворниковый сторожей, как в этой песне у Гребенщикова. Он работал в депо, и у нас была там, в общем-то, довольно-таки хорошая база репетиционная. И к нам стали многие музыканты ездить туда репетировать. Я читал, что ваш отец сыграл какую-то существенную роль в вашем музыкальном образовании. Ну, конечно. Он просто был фаном музыки большим. И Это именно настоящее музыкальное образование. Не по нотам, а просто к своим трем или четырем годам я уже знал все, что. Переслушал все, что происходило в рок-музыке. Вот там, начиная от Credence Clearwater Revival до Jesus Christ Superstar. Вообще у меня отец может на гитаре вам сыграть. Jesus Край, Суперстар от начала до конца. Необычный папа, Кипман работал. Ну, он прошел многие андерграундные профессии. Mm -hmm. <laughs> вот, начиная от э, радиоточки mm -hmm. завода до в то время очень козырной профессии мясника. Вот, и за счет работы в торговле у нас было очень много у него знакомых э, студентов. Это было на Печерске студентов из, из других стран, mm -hmm. ну, по-моему, из, из Южной Африки, там, типа Анголы, mm -hmm. которые нам пластинки привозили. И именно так и, по-моему, мы, наверное, были единственными, кто были люди, там, которые слушали там, Джимми Хендрикса и там Секс mm Пистолс. -hmm. Но я не знаю, если кто-то еще увлекался там Парламент, фанкаделик и. War такими именно ярко выраженными черными ансамблями, которые несли именно весь этот карнавальный эксцентрический э, замес, который потом, в общем-то, очень сильно вот на меня повлиял. Это было такая из моих, из тоже школ именно Parliament Funkadelic. Mm -hmm. Я просто был полный фанат этой группы и много это, в общем-то, отразилось на на Google -борделло на состояние на сцене. Даже то, как э, Джордж Клинтон, их э, лидер, всегда говорил, что настоящий бенд – это когда ты у тебя целая армия на сцене. Вот это бенд. А сколько у вас сейчас в бенде? Восемь. Если у нас было бы даже трое, казалось бы, что у нас целая армия. Дело не в количестве, в общем-то. Я! Back in the day, as we learned, a man was not considered to be, considered to be, fully grown. has he not gone beyond the hills, not cross the seven seas, yes, seven seas at least. Now all the jokers kept around, like the scarecrows in hometown, yes, scarecrows in hometown. From screen to screen, they're traveling, but I'm a wanderlust. Stay on the run Yeah, run. Let me out Let me be gone In the world Beat up Rosian I so knew History of a time New history of time Siberian woods breaking up their neck. neck. Cheyennes moving in, building discotheques. Trans Siberian sex toys and what not? Yeah, why not? Uh -huh. Oh, well, at least it's something different from what they got in every other airport. Cause I'm a wanderlust King. And I stay on the run Won't let me out Let me begun In the world Eat up road sign I so knew History of a time Получилось при таком характере и таком воспитании в советской школе. Вы же должны были быть комсомольцем еще, теоретически. Да, я должен был быть комсомольцем, я туда вступал три раза. Вот. Закончилось тем, что вообще-то я получил комсомольский билет в день до выезда из Украины. Мне нужно было его получить, чтобы его сдать. Чисто по бюрократической причине. До этого у меня его не было, ну, там сначала не давали, потом просто там, знакомая девчонка там одна угу. помогла. Постоянно вызывали в, в школу из-за длинных волос там, или угу. там отец сюда всегда, всегда поддерживал. У меня имидж, чтобы я выглядел, по крайней мере, как кто-нибудь из Битлз. <свят> вот. И когда его вызывали в школу, для того, чтобы пожаловаться на мои длинные волосы, он придет в школу с еще более длинными волосами. <свят> Ему говорят, типа, ладно, что тут разговаривать? Идите отсюда, боя. Ну, вот. хорошо учились или? Ну, как хорошо? Я вообще не помню, как я эту школу закончил. То есть она не была основным каким-то э, социальным центром. Скорее всего, что я воспринимался более как асоциальный тип. И именно в силу рок-н-ролла и музыки у нас была своя группа друзей, очень маленькая, которая, э, в общем-то, была Полными фанатами всего происходящего в музыке. И особенно тогда еще и в советском роке. Угу. Вот, мы были полностью на этой волне. И мы не элитарно себя вели, но было отчуждение какое-то чувствовалось. Ну, отчуждение в стекляшке, в балке всегда чувствовалось. Да, кстати, балка, вот это да. была моя первая тусовка. Я туда ездил. Я туда ездил первый раз. Мне было где-то 12 или 13 лет, я уже довольно часто прогуливал в школу. Угу. Это будет 6 или 7 класс. И э, я тогда вот предтечи моего моей э, вообще жажды путешествий они в общем-то уже были в детстве. Я собирал марки, но только редких стран, то есть там Гвинея, гри... да-да-да, обязательно только вот этих. То есть Куба и вообще там Монголия не считались вообще за марки, только марки, которые невозможно достать. И естественно через людей с площади Льва Толстого, там, через магазина Я закончил э, поездами на Балку, и там увидел впервые настоящие ну, сборище людей, которые все стояли там, с пачками пластинок и порнографических журналов и всякой другой запрещенки культовой. Я, в общем-то, втянулся в этот бизнес довольно-таки быстро. и начал